люди говорят, я буду верить, как я себе думаю, что-то я себе там почитаю, что-то я вычитаю. Это большая ошибка. Апостол Павел пишет послание церкви, и с первой главы он начинает писать, если вы будете искажать Слово Божие, неправильно будете давать учение Христа, верить, то есть придумывать себе, добавлять, убавлять, будете прокляты. То же самое мы смотрим, он пишет римлянам, если вы точно так же извращаете Писание, начинаете поклоняться, идолы появляются в вашей жизни, говорите, а мы хотим так верить, чебурашкам можете, там, свечкам, иконам, чему угодно, образам, там, животным, в общем, добавляете. Он говорит, вы не имеете Бога в разуме. То есть Павел показывает, почему это происходит в первой главе. Кто не заботился иметь Бога в разуме, то есть четко пребывать в Божьем послании, в Божьем Слове быть настроенным на Бога. Что происходит тогда? Если вы удаляетесь от Бога, Бог удаляется от вас, происходит повреждение ума. И многие люди, они там шизофрениками становятся, поэтому и начинают проходить страхи, депрессии, панические атаки, психика нарушается. И множество, множество диагнозов и болезней. А что происходит? Повреждение ума происходит. На самом деле человек, он удаляется от Бога, но весь мир и человек, он создан Богом для Бога, чтобы было соединение у человека с Богом. И когда человек, он это игнорирует, творец так все это сделал. Ты можешь себе какие угодно оправдания. Смотри, какой результат жизни тогда. Войны и вся беда и все это безумие, которое происходит, весь коллапс на всех уровнях, на государственных, на мировых, на личных, на семейных. С головой, с душой совсем проблема. А почему? А потому что происходит удаление и начинает тогда дурдом атомы, молекулы и просто клетка одна, когда сдурела, с нее получается да, рак в организме, например. Мозги работают неправильно. Ты говоришь, я все контролирую. Да дурин ты контролируешь. Вселенная стоит, держится Богом. Ты что ли контролируешь? От тебя вообще мало что зависит. От тебя только зависит, ты будешь с Богом или будешь дурень, с сатаной. Вот и все. Третьего не дано. Первое Глава послания к Галатам. Будешь проклят, написанный, поэтому многие они даже себя считают верующими, но не находятся в проклятии. Говорит: ой, как это? Мы верующие, мы столько лет. Значит, такая ваша вера. Значит, такая ваша там, община. Или что вы там учитесь и что посещаете? Или, может быть, нормальная община, но вы такие ученики просто. Может, для вас не церковь на первом месте, не Иисус на первом месте. А там за забором, не тут, где ученики Иисуса, а там. Вот и все. Ты удаляешься от Бога. Поэтому приходит проклятие. В разуме Бога нету. Твой разум, он забит новостями, играми, развлечением, развратом, террором. Чем угодно ты наслушался, ты не можешь. Ты уже наркоман от всех этих новостей. Тебе надо это вообще все закрыть и включить, слушать только истину и Слово Божье, чтобы пришел баланс. Если этого нету, дисбаланс происходит, все, повреждение ума. И ты смотришь, сколько людей сегодня страдают, да? шизофреников или на грани. Видения, галюны ловят, и они уже всю аптеку сожрали, а помочь это не может. Потому что аптека это не Бог. Повлиять на уровне молекул, атомов может только Бог, тот, кто создал их. Поэтому придите ко мне, Иисус говорит, и я успокою вас. А как? Как 2000 лет назад было? К Иисусу приходили, исцелялись, освобождались от чертей. Точно так же и сейчас. Поэтому придите к Иисусу, и он успокоит вас. Аминь. То же самое мы видим, что Матфей да, говорит. Многие придут и скажут, а мы там беса сгоняли, а мы чудеса творили, а мы пророчествовали. А Иисус скажет, а я не знаю вас, вы не исполнили волю Божью. А что такое воля Божья, 7 глава, да? Изучать Слово Божье и исполнять Слово Божье. И те, кто это делают, мудрые, разумные, а те, кто не делают, безумные, дураки. Поэтому скажите, много вы видите сегодня дураков в мире? Знаешь, сегодня их показывают уже в прямую по центральным каналам. И когда ты смотришь, это <laughs> дебилизм по полной программе просто. <laughs> ты смотришь, насколько мир переполнен, и они не скрывают уже свои лица. Это первые лица могут быть, понимаешь? И стран, и блогеры, и все. Когда ты смотришь, дурак просто. Почему дурак? Он проигнорировал Слово Божье, Он не изучает и не исполняет Слово Божье. Он отходит от Иисуса. То же самое, чем оканчивается Библия. Иисус говорит, кто добавит или убавит к Библии, тот будет проклят, и все проклятия и болезни, все черти придут на вашу голову тогда. А кто будет исполнять? покаяться, приложит усилия, придет Царствие Божие, Бог придет. И если приходит Бог, приходит тогда гармония и освобождение. Поэтому мы всю жизнь трудимся в этом и понимаем, что это реальность. То есть Иисус — это не реальность 2000 лет назад. Это реальность всей жизни, всего человечества, потому что он не изменился. То, что было две тысячи лет назад, это до сих пор происходит. Аминь. Поэтому, знаешь, когда у тебя уже там страхи, депрессия, психические атаки, весь ужас, который наполняет, и ты уже не можешь свободно жить. Ответ простой. Сберегший душу свою, потеряет ее. А потерявший душу свою ради Иисуса, сбережет ее. Пусти Иисуса в твою жизнь, в душу твою. Стань его семьей. Если Иисус на первом месте, тогда это твоя семья. И ты не можешь иллюзией заменить реальность. Ты не можешь настоящую семью и настоящего Бога, ты не можешь заменить никем и ничем. И даже не старайся.